В Смоленске продолжается капитальный ремонт дорог. И не только в рамках национального проекта «Безопасные и качественные дороги». Ремонт на улице Матросова проводится в рамках средств, выделенных губернатором Смоленской области. На данный этап уже в данном моменте прошел этап фрезерования и ведется укладка нижнего слоя асфальта. Перечень работ стандартный. На Матросова будет заменен бордюрный камень, уложено новое покрытие на проезжей части и тротуарах. Улица останется пешеходной. Подъезд для транспорта жителей микрорайона будет открыт со стороны энергетического проезда.